Завтра у Гомеля отбудется агульнагородская акция «Запальваем елку разом». Подчас яе новогодними огнями зазяя головная елка города. И одночасово с этой подеей будет уключена основная частка иллюминации. Как все лето изменится святочное оформление областного центра, журналистам рассказали подчас пресс-конференции. Дмитрий Котов с подробязностями. Сёлета новогодняя иллюминация будет больше маляўнічай, сцвярджаюць организаторы. Гамяльчаны гостей города чакае шмат сюрпризов. Усіх секретов пакуль не раскрывают, але об некоторых деталях журналистам поведомили. У сквера имя Кирилы Туровского разместится кветковая композиция «Лотос». По концепции яна запрашаю указку «Снежная королева». Яе головные персонажи будут находиться на площади Ленина у музычным саде. Побач свое гоноровое место зойме бык, символ надыходящего 2021 года. Еще одно новое введение – калейдоскоп аттракционов. Их усталюют у трех наибуйнейших святочных кропках Гомеля – на площадях Ленина и Паустання и каля Лядового палаца. Организаторы обещают, что аттракционы сподобаются не только детям, але и дорослым. До речи завтра новогодними огнями зазяя головная елка города, и одночасово с этой подеей будет уключена основная частка иллюминации. Однако новые святочные объекты будут появляться и в наступные дни. С каждым днем у нас будут увеличиваться какие-то новые объекты открываться. У нас в этом году заиграют скверы. Вас ждет еще маленький сюрприз в сквере Громыка. Поэтому постепенно к новогодним праздникам у нас будут добавляться новые объекты. Безумовно, основная частка сюрприза чакая гамельчан у центральной части города. А лишь новыми святочными элементами обещают порадовать во всех районах. И в районах тоже администрации работают и с собственниками, и предприятиями. Тоже будут устанавливаться елки. То есть иллюминация, какие-то новшества будут привнесены. Святочная иллюминация будет працевать над иходом вечера одразу, як стемнее, до самой ранницы. Радовать гамельчан и гостей города она будет до середины студеня. Дмитрий Котов, Валерий Гапанько, телерадиокомпания «Гомель».